так. Не, так лучше. Мы приехали! Мы приехали! Наконец-то, дайте мне. Шеф-повар, да? Да, вот. Зачем шеф-повар в лесу? Готовить еду. Я буду шашлыки сегодня готовить. Буду готовить сегодня шампиньоны маринованные. Сама Конечно, будет мариновала. вкусно, да? Да, вот так вот. Ребята, все улыбнитесь. До свидания. Nice to meet you. Машалла, бисмилла скажи. Шеф-повар боятся воду, что ли? Ты меня снимаешь? Не было, руками закрыли. Бисмилла скажи, хорошо? Как? Нормально. Бессаме. Это безмозглая девушка. Да-да-да-да-да. Сейчас мы идем в лес, в деревья Японии. Какая красота мира. Смотри на реку отсюда. Хорошей, крепкой дружбы. Праздников! Ребята, я уже вам показала. Как дела, Прошан? Еще хорошо, еще хорошо. Где огонь? Сейчас, Агабек! Скоро будет. Здравствуйте. Можно где вам куда положить? Да. Можете? Да, туда. Спасибо вам, Вам спасибо. Мы вам приготовили перекус небольшой. Это все нам? Да. Да, это очень много. Спасибо большое. Это вам, это кушайте на здоровье. О, спасибо. I can't wait it. Давай я сейчас скажу, но хотя только один. Не надо санитайзер. Огонь получилось. Молодец. Еще чуть-чуть. Почти. Очень вкусно. Нас кормят. Смотрите, у нас сколько еды. Это еще не все. Очень вкусный чай. Он смородина там. Что-то еще. Да, я на все покушаю. Да, я везде сходила, попробовала, все очень вкусно. Такие добрые люди там. Да, блинчиками нас я кормят. тоже там Ты ходил, поел? и да, мне угощал. И малина я Вкусно. взял, Да. очень вкусно. Я с икрой и с малиной. Какая красота этого места. So beautiful. Я у обрыва, надеюсь, не упаду. Ну ничего страшного. Самое главное, это место очень красивое. Смотри на реку. Вообще. Ну, природу, конечно, я люблю. Меня никогда не надоело. Зовут, кстати? Алиса. Что? Кошка. Может, есть все или только попробовать? Можешь есть все. Ну, просто попробуйте, смотря что понравится. Так, Смотря что понравится, да. Вторая, давай вторая. Это тоже, наверное, не понравится. Третья, да. Нормально? Да, кушай. Вот салфеточки. Сейчас. Это очень вкусно. Приятного аппетита. Это квас. Квас и сметана. Да. А это квас. Бери курицу. Раз надо подождать. Сербина, на тебя светит солнце. Как дела? Нормально, у тебя как? Все, отлично. Что делаешь? Шеф-повар наш. Я зелень нарезала, лук нарезала. Шеф-повар, главный шеф-повар страны с вами. Хорошо. Вот как раз-таки мои маринованные грибочки готовят. Я не знаю, правда, как получилось. Нам проходили гости. Привет, здравствуйте. Смотри на них так серьезно обсуждаете. Она очень серьезная сейчас. Пап, это я готовлю шашлыки. Я не только научилась обои клеить здесь, но и шашлыки готовить. Вся в тебя пошла. Что врешь, а? Вот, смотри, пап, как классно. Это я сама готовлю. Грибы я сама мариновала, сама делала. он делает. Нет, не смотри на него, пап, не смотри. Нет, это все я сама. Видишь, грибочки как вкусно пахнут. Все, люблю вас очень сильно. Муа. Удалил. Не удаляй. Они пойдут на конкурс. Они подготовятся к конкурсу. Бежат вместе. Отряд!
тут они конкурс идет. Вот наши остальные. Hello, bro. Hello. Надо закипятить воду. Огонь был. Скипело? Все, побежали. О, все, молодец. Go, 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 go. I'm going, brother. Я просто их снимаю. Удачи вам. Good luck, brothers. Это то, что мы готовили, приготовили. Вот, это тоже картошка. Приготовили гриб? Ага. Можно, да? Я взять готовый. Он упал на землю. Не надо. Нормально. Гриб тоже нормально. Вкусно даже. Меня пригласили, чтобы туда. Я туда подойду. Можно мне тоже уши? Ухи. Не уши. Вот отсюда ухо, да? Да. На костре сварили. Да. Да. Смотри мою руку. Почему? Что случилось? Держи. Ты мужчина же. Это не бойся укусать, на супрастин. или... Да, смотри, у него на это накусали и волдыри комаров. Комары так у нас бывают. комары. А может быть Да, растение не какое-нибудь. переживай, бро. Не бойся. Пойдем. Хорошо. Уху. Ухи. Уха. это только хлебушка, дайте, мало ли косточка. Не, я хлеб не ем. Да, просто суп. Надо сердце. Уха. Уха, правильно. Ладно, я съем, хорошо? Да, аккуратно горячие. Все. Ага. Все. Сейчас я попробую. Вкусно. Наша приготовленная курица. Да, сама. Как вкусно. Добро! They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a boy is blind and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't. Что такое, брат? Крот. Это крот же? Кротик маленький. Да, маленький. Он не видит, да? Глаз нету? Нету. Нифига себе. Ну-ка вот, немножко. Сабина, закрытие видео. Так, ребята, спасибо вам большое за просмотр. Вы видели, какой я сегодня была, каким шеф-поваром я была. Очень хорошо вышло. Да, я знаю, что я молодец. И еще Абос тоже молодец. Абос готовил очень хорошо. Спасибо. Агабек помогал и Надырбек помогал. А я? На Квидин очень с Прошантом меня поддерживали. Спасибо вам большое. Вот так вот. Вы видите, у меня здесь болячка, меня здесь все покусали. Это очень плохо. Да, все.